Всем привет, с вами Моновид, это пикап на моем канале. Вот мне звонит кто-то. Тут еще и мальчик есть. Хуже не сложно придумать. Алло, Алло, да. привет. Привет. Как дела? Нормально. Как тебя Этот, зовут? Так? можно просто самец. Я пикапер, я думаю, Алексей нас смущать будет. Я хотел бы как запикапить тебя, попробовать. Я Ты просто... типа профессионал, что ли? Ну да, чё, по Ави не видно? Ну, по Аве видно, извини Это за я. грубость, что ты ботаник. Это ты? Извини за грубость. Какой ботаник, блин? Не надо меня оскорблять тут. Я тебя не Если оскорбляю, что, просто... я закончил курсы пикапа, не надо мне, да? А еще у нас еще и курсы есть. Это глупости все. Я просто получил учебник, блин, который много так ждал, мне его на Новый год подарили. Судя по Что? рисунку, это учебник химии, да, по-моему, или физики? Да, химии. Ну, Такого нету ни у кого, блин. Он знаешь, ну да. какого года? Он 1936-го. Ух ты, раритет. Еще бы, блин. Раритет, не то слово, блин. Там такие знания, можно, блин, ракету, блин, в домашних условиях построить. Ну, Из бутылки и соды. Ты типа собираешься на Луну, да? И да, и тебя хочу увезти с собой. А я не хочу. Как? Ну, Это Алексей помеха нам, да? нет. А вот, Как? вот давай уже планировать на будущее. Вот, например, вот где мы будем, у тебя или у меня жить? С тобой я жить не буду, я буду жить своим другом. Как? С друзьями вообще-то не живут. Ну, пока что мы друзья, но потом он сказал, я буду в 11-м, он будет на первом курсе, и мы будем нормально встречаться. Потому что я сейчас для него слишком маленькая. А мне нормально, я в 6 перехожу. Но я в 8-м. Как 8? Вот так. Сколько это идти лет, блин, уже? 8. 14. О, так ты уже старая для меня. Да. Самка, а я самец. Я А вот где наши дети будут жить? Вот сколько у тебя комнат, например? У меня не будет, у меня тут просто бабушка ночью храпит, вообще не вариант. я тебе говорю, я с собой жить не буду, так что можешь не планировать. Как не будешь? Вот так. А у меня шланг 1,5 метра. Если мало, могу увеличить, я знаю как. Ну, будешь для жены увеличивать шланг. Но, как бы, я собираюсь, как бы... Че, ты не хочешь со мной знакомиться? Не знаю, как друг, может быть, а так нет. Как друг. А как тебя зовут? Наркотик? Мы с тобой в понедельничек пойдем. Как тебя зовут? Яна. Яша? Яна. Яна. Блин, блин. Ну ладно, давай как-нибудь там потом без Алексея поговорим, как-нибудь позвоню тебе. Давай? Нет, Все, давай. я тебя удалю. Боишь? Почему? Покачину. Покачину, блин. А чё, блин, чё тебе не нравится? Симпатичный парень. Ты симпатичный? Учусь хорошо, да. У меня симпатичный парень есть. Он спортивный, хорошо учится. Спортивный, у меня, блин, 3-й разряд по шахматам. Это Чем тебе не... спорт? Еще, блин. Какой спорт, блин. Ну, Ты чё, не знала, что ли? у меня парень занимается волейболом. Волейболом, блин. Да ну нафиг, блин, там можно ногу подвернуть, потом, блин, ходить не могу. Вот я к бабушке, блин, в деревню, когда ездю на выходных, там она, блин, она мне нагрузит столько, блин, закаток, я несу. Вот это вот спорт, это настоящий спорт. Или как летом, блин, пахаем, картошку копаем. Вот это вот чистый спорт настоящий. А ты откуда вообще? Ты что, не помнишь, что ли? Я ж тебе говорил. Ты не говорил. Как? Ты, кстати, действительно не говорил. Да. Я ж забыл, блин. Знаешь, такой нижние пупки город. Где? Ты где? Ну, это Подмосковье, там где-то. Какие-то заебушки, короче. Я географию плохо знаю, конечно. У нас еще не учат, у нас природоведение. Короче, какие-то заебушки. Ты что такие слова говоришь? Блин, мама не решает так же.
Ну ладно, давай, все, чмоки-чмоки. Давай, целую. И тебя, Алексей, тоже, давай, в пузика. Как Артурка, давай. Все, ребят, вы сами все видели, это было, я думаю, это мой первый самый выпуск. Я думаю, вам понравится. Мне понравился, я даже не ожидал, что я так буду резко начинать. Не, ну реально клево было. Так, всем спасибо за просмотр, там, подписывайтесь на канал по вопросам, там, партнерства, рекламирования ваших каналов, писать в скайп я скинул в описании будет, также подписывайтесь на группу ВКонтакте, также в описании. Всем пока, до встречи.